Народная музыка, которая международная, как и в композитор Джимми Харькова и, собственно, его родные произведения. Все, что касается э, симфонической части и соединения аутентичной и симфонической музыки, это представители украинских композиторов Сергея Куркина. Для нас, українці, надзвичайно близька ця трагедія. Ми всі ну, в свій, свій поспілк жили подібні трагедії. І зараз от нам тут, українцям, надзвичайно, ну скажімо так, ми переживаємо те, що відбувається зараз в Криму. Ми відчуваємо своє якось таку я собою відчуваю свою якусь виму за те, що ми Ну, Близький Крим.

Смотрите, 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 боль, Пожалуйста. Спасибо. большое. У нас очень много к сожалению, тоже в мае, я помню, 4-й, на основном, показ фильма. В Москве показывался он в 4 раза, в Казани. 18 мая, правда, не очень удобное время, не знаю, когда будет 18 но 17 мая на канале 1-1, 23, по-моему, 20 23 будет фильм. сейчас в Крыму уже вышли диски рецензионные. Я вчера буквально созванивался, и мы говорили о том, что мы должны зависеть от того, что мы здесь кого открыли. Я, все это делаю для того, чтобы появился здесь запорожье. Далее если вы наберете в поисковике TGMAN, TGMAN или ATR.UA, ATR.UA, там обязательно выйдет информация с телефонами, с Написание электронной почты, почту куда можно и написать, и позвонить нам напрямую по телефону и заказать диск или новый кофе на нашего фильма это гран-при Грамоконпанк из международного международном кинофестиваля в городе Тусковецке. Это было первое. Okay Желаете помочь э, телеканалу. И я думаю, что как раз телеканала они разберутся. А, вот. а, то, что касается русских батарей и Украины, я вам скажу, во что я говорю. Я не политик, не политолог. Мне трудно делать э, какие-то аналитические какие да. Я просто скажу, что я верю. Но вот скоростную пятницу, тогда много лет назад больше. наверное, не так много людей, что верит, что воскресенье он воскреснет. Вот я верю, что пройдет не так много времени, и Крым снова будет центром Украины, и Крым всегда снова будет жаль, чем своих друзей и братьев украинцев. А вот, Поэтому я могу сказать только то, что я говорю. Спасибо. Спасибо. Я изготовлю за прощение. У меня такой вопрос. Во-первых, я хочу сказать вам большое спасибо за фильм. Мне очень понравился. Такая мысль о том, что говорят, что в Украине убирают кинотографы. И в Украине почти ничего не снимают. Вы же делали огромный шар, это прекрасный украинские. украинский. Скажите, насколько тяжело в Украине искать инвесторов и спонсоров для съемок и протяжения этих прекрасных фильмов? Не открою большую пятницу, это не скрую, 5, 5 дней всегда тяжело. На самом деле, происходит, достаточно серьезные подвижки в плане развития кинематографа. Вот в прошлом году вознято при подписке 8-8 фильмов. Каждый, например, сейчас буквально 4 числа начинается французский кинофестиваль. Там будет разномыслимая тема, потому что там Сергея Владимировича и Мирослава Славашвили, который вошел во вторую нашу программу, неделю по-моему, Это очень стишно. Это и это как раз свидетельство того, что ну, во-первых, начал развиваться, правда вот, кинематограф, а, наш есть возможность, это пускай снимать. Э -э и есть признание в вот, под во На самом деле, я, мне так кажется, что без принятия совершенно определенных законодательных актов, законов о поддержке законов, законов о торговле на мы постоянно, каждый из нас, будем э -э с большим трудом находить финансирование. Нужен закон. Можемо зазначити, трохи стимулювати інвесторів в різних рівнях чи там плавати інфляції. Дякую. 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 Хотілося би подякувати кіно-залу Добженко за те, що показали, але я не буду дякувати, тому що у вас не було можливості хоча б вакансій на трупування. Вам це чесно, я не подовів, тому я реклами не буду. Це перше.

Что мне, как режиссеру, не радует от того, что, ну, вы же не видели, что в ну, что, вот, типически, вот, вот, везде такое. И для меня это наверное, важно, потому что я много раз повторяю и не всегда буду говорить, что самое главное, вот, полагать на нашу Никто большая часть этих людей, которые говорили за границей, и вот, например, никогда не видели. Ну, ладно, Бог на суде. Если вдруг так случится, если вдруг будет на то я, конечно, с удовольствием снимал фильм и не только о Степане Есть очень много, я вот на западном времени очень много услышал историй, документальных, опять же, А на самом деле это фантастические истории. Просто фантастические истории человеческого достоинства, мужества и любви к и братской Мне кажется, ну, я не обидел, от меня это люди. <свят> <свят> и пускай всегда я и могу быть пухом царственным Степане Пандеевым, я очень надеюсь, что не обидится, у меня не обидел, но о нем вроде бы очень много, да? А, а хочется узнать историю как раз а люди, порожье, а то и стоило порожье. Люди, которых мы практически не знаем, но они были. И они не, знаем, не меньше их а иногда, подчас, даже, может быть, и больше, но просто их не повезло, что про них никто не знает. Нет, я не против. Я не против. Я не против. Я, я просто слушаю. Я, я просто Я не Я, просто... я? я, я ворота На самом деле, да. На самом деле, мы уже как бы больше, что только решили,

Заказ для Да. Заказ для запроса программы. Хотя получили программу в институте, но ну, для получения программы в институте это не означает, что это фильм под лучшую программу. Мы участвовали в казахском фестивале «Мусульманское кино». Мы участвовали во внефокусной программе, потому что, потому что, по-моему, я исправил фокус, чтобы это было прямо в связаны, и нам сказали, что нам нужно фильм участие в, в фокусной программе. Видимо, это после того, что нам дали фокус во время которые перед примером фильма «Супероперы» в того, 18 мая, но практически запретил приходить на фильм соратникам, ученикам и сослуживцам Султана, тем, что фильм достижает Второй войны, в самом приятном фильме показывает Вы фильм смотрели, ничего там не антироссийского, не антирусского от... не да. Но Но как можно говорить.

you oh. Нет, ну, это уже, если он посмотрит этот фильм, так это уже не могу. Вы знаете, вы на самом деле говорите, что мы имеем неправильную тему, но я, я достаточно твердо отношусь к кино вообще, к своей работе в частности. Я действительно, ну, <просу> простите меня за ваши слова, потому спасибо, я не знаю, по-моему. Я действительно думаю, что на просмотр какого бы было фильма, все может приходить чьё мировоззрение или чьи-то там жизненные жёлтые позиции. У меня была есть маленькая надежда, что после просмотра фильма, ну не будет, по крайней мере, желания брать палку в руки и видеть другого по проекту, за то, что он на, беде, на другом языке, на другом то другом языке, на беде, у себя дома. Спасибо большое. Стрелька Вотмосса играл артист, себе музыку, он, он как артист, семья он один из театра, и мне именно этот персонаж также был важен, потому что ну, для меня в этом стрельке много э, ну, мужчина, который сам сажает, виноградную косточку, которая, к сожалению, вынуждена сам прощаться в родителей свою зеленого мужчину супругу, который протягивает заток воды человеку, который потом будет его донести до но не протянуть его не может. Потому что это закон специалист, который есть и украинцев, и украинских татар, и людей, которые просто умеют. месяца после премьеры фильма я например, в фильме, не стал. Это была последняя роль в кино. И поэтому это моя боль как человека и, и большая гордость, боль, что я уже буду это проводить. Ну, я думаю, что он что я уверен, что он слышит. можно э, и которые можно рассказывать, и по своей боли, и по своей печали, и по своей надежде, без Говорить о самых насущных, да, о самых может быть больных. И сейчас, потому что очень много, мы вот, говорили с э, Ольгой где то мы, говорили очень много на э, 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 эфире о том, что, к сожалению, мы так мало друг друга знаем, вообще все мы и специально так делали, чтобы мы вообще друг про друга мало знали. Я имею в виду только украинские цвета. Вообще нас специально держали, ну, условно говоря, в черном деле, чтобы мы мало друг про друга знали. Если мы мало Если друг про друга не знаем, значит мы уже опасаемся. Да? На фундаменте на, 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 на не знаете, это дает страх. Человек боится, значит, на вами не наваливает Можно сделать все, что угодно, просто сейчас происходит, к сожалению, да, чуть не восточно. У нас, нас каждый то план, наверное, что-то правый стиль, такой, и все, кто то должен прийти. А если человек знает другого, он ну, тогда точно точному может рассказать, что он брат, что он плохой, только потому что он по-другому штаны носит, или чуть-чуть по-другому против по того Правда? Вот. И поэтому, наверное, и поэтому тоже я чего сверхъестественного люди, которые снимают масло и стенки, не говорили. Ну, как бы с одной обычная работа режиссера с э актерами. -э но вот когда встретить их желание, она вот перекрыла все, отсутствие. Там есть и на, на ролевых позициях, вот мама, Амета, да, девушка Филиппе, это не актер, это не актер, это не всем актер, актер, актерского образования, это там, ведущий с телеканала АТ. Но и там же вот также каждый человек получается, участвует, ну, я имею в виду масса Очень приятно вас приветствовать Запорожье во второй раз и очень благодарна вам, что вы приехали в этот фильм, который действительно можно смотреть только на большом экране. И э, тренеры как мы смотрели, смогли узнать больше о жизни Хана. человек. Вам огромное спасибо, что ваш фильм рассказывает об этом человеке и дает движение узнать еще больше. Я знаю, что ваши планы есть, я теперь еще и обочерюка из да, который раз послали этот фильм. Я вам хочу пожелать удачи. Я уверена, что этот фильм будет такой же стильный, а может быть это будет еще, еще больше эмоций. И хочу сказать, что ну, мы нуждаемся, как показывали, наши нашей но я очень рада, что мы с и мы от этого ближе. Спасибо вам большое.